إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم اجعلنا من أمته اللهم اجعل من أتباعه اللهم اجعلنا من أنصاره اللهم اجعلنا من إخوانه اللهم احشرنا في زمرته اللهم ارزقنا شفاعته واسقنا بيده الشريفة شربة لا نظما بعدها أبدا وارزقنا شفاعته وادخلنا الجنة معه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون وقال النبي الكريم عليه الصلاة والسلام اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أما بعد Hurmatli din qardaşlarım. Kubtan tugul biz izgi ayını, Ramazan ayını tantanalab uzattık. Bu günlerini Tataristan'da İlimizde 1100 yıl ilik İslam'ı resmi revişte kabul etkenliği tantanalı revişte kabul etile karşı alına. Allah-u Teala şuşu Müslümanlar cilatırgan meclislerge bereket birseydi, kılgan işlerimizi kabul etseydi. Peygamberimiz etken aleyhissalatu vesselam مَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ Eğer de kişiler pak cirde, secde kılına tırgan cirde Allah yurtunda toplansalar Kur'an-ı Kerim okup birbirisinin tecrübesi bilen bülüşseler hiç şüksüz onlara zor bulekler bulur şulardan birisi Sekine Can tınışlığı, ikincisi gâşiyetum rahma, rahmet alarını şırnap alır. Ferişteler yanında bulurlar, hem Allah-u Teala'lardan razı bulup, üzerine yakın bulan zatlar aldığında bu kişilerini iske alır. Allah-u Teala bizge her daim şunday meclislerde, şunday yığılışlarda bularga nasip etseydi. Həmində əlbəttə ul məclislər boş uzmayca nəticələr getirsəydi. Amin. Дорогие братья и сестры, уважаемые единоверцы, соотечественники, сегодня 20 мая, 19 день месяца Шауаль, открывается новый сезон, летний сезон, расцветают цветы, зелень. У многих начинается пора отпусков. И сегодня этому мы хотели посвятить сегодняшнюю проповедь. В суре Мульк,
о которой пророк, алейхиссалату ассалям, сказал: «В Коране есть сура, состоящая из 30 аятов. Она будет заступаться за своего товарища». Аллах Джалля Джалалюх сказал: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Хуа аллази джаала лакумул арда залулан, фамшу фи манакибиха, ва кулу мир ризкихи, ва илейхи нушур». Аллах, Он тот, который сделал землю для вас удобной. Ходите же по ее дорогам и получайте его блага, вкушайте его удел. Но при всем при этом не забывайте, что к нему ваше возвращение, к нему ваше собрание. Планета Земля, в отличие от других планет, таких как Марс, Венера и другие, которые мы знаем, создана Всевышним подобно колыбели, удобной для проживания. Здесь есть силы гравитации, силы трения, силы отталкивания воды, сама вода, жизнь, в отличие от других планет. И Аллах сделал так, что мы можем по ней передвигаться как на суше, так и на море. А современный человек с легкостью передвигается и в воздухе. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Мы возвысили детей Адамовых, мы почтили детей Адамовых и дали им возможность жить, действовать активно на суше и на море, и мы наделили их с прекрасным уделом и возвысили их над многими из наших творений. Иншаллах, иншаллах, скоро наши дети, студенты, сдадут экзамены, выйдут на каникулы и, конечно же, разъедутся по селам, дачам, разным курортам. Это очень хорошо. К этому нас побуждает аят, который мы только что услышали. В нем Аллах говорит: «Ходите по земле». И таких аятов очень много в Коране. Аллах требует от нас движения, активности. Потому что человек, он создан из воды, и в физической форме он на 70% состоит из воды. И в духовном плане Аллах Тааля сообщает, что создал Адама из глины, а глина – это смесь праха с водой. И вода имеет особенность подвергаться влиянию окружающей среды. Если она стоит без движений, через какое-то время она начинает издавать неприятный запах. Таким же образом и человек, если он стоит на месте, не развивается, не движется, не изучает окружающий мир, он начинает издавать неприятный запах и в прямом, и в переносном смысле. И любое движение требует от нас определенных правил. Есть правила ДТП, то есть правила дорожного движения, чтобы не попасть в ДТП. И также в сунне пророка, алейхиссаляту ассалям, есть законы, традиции, которые учат нас, как выходить в дорогу, в путешествие. Во-первых, перед выходом в дорогу желательно попрощаться со своими близкими, родственниками. Если у нас остались долги, выплатить эти долги, ибо нет гарантии, что мы вернемся с этого путешествия. И когда мы прощаемся, те, кто прощается с нами, они делают за нас добрые дуа, дают нам прекрасные пожелания. И у нас тоже просят дуа. А дуа – это есть орудие верующего человека. Мухаммад Расулуллах сказал: «Ад-дуа силяхуль му'мин». И Мухаммад Расулуллах сказал о том, что три человека, три типа людей, их дуа не отвергается. Это родители, когда делают дуа за своих детей, это путешественники, когда молятся, обращаясь к Аллаху, и мазлюм – человек, чьи права ущемлены. Поэтому перед выходом надо
попрощаться, взять дуа и тот аманат, который нам доверили о том, что делать дуа, его тоже не забывать и молиться за наших близких. Дорогу желательно выходить в четверг. Так нам переводятся хадисы. В чем мудрость этого, я не знаю. Аллаху а'лям. И, конечно же, когда человек выходит в дорогу, желательно быть со своими близкими, друзьями, товарищами. Одному в дорогу выходить нежелательно. Об этом Расулуллах сказал, алейхиссаляту вассалям, «Ар-ракибу шайтан, ар-ракибани шайтанани, ва-саляфату ракб». Один путешественник – это шайтан. Два путешественника – два шайтана. А три путешественника – это действительно путешественники. Если вас стало трое, одного выберите главным и подчиняйтесь ему. Человек – существо слабое. Когда он находится вдали от своего общества, когда нет общественного мнения, он может подвергнуться тем или иным искушениям и соблазнам. То, что он не мог позволить себе дома, в своем родном крае, он может себе позволить в чужой земле. Но если рядом есть брат, друг, товарищ, он тебя остановит, скажет: «Побойся Аллаха, почему ты это делаешь? Ведь тебя Всевышний здесь видит». И мы боимся общественного мнения. Поэтому Расулуллах, алейхиссаляту вассалям, рекомендовал выходить в дорогу с кем-либо. Примером этому является наш пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, когда выходил в дорогу, он выходил с отрядом. Муса, алейхиссалям, когда он пошел в поисках знаний к Хидру, взял с собой ученика. Два человека являются двумя шайтанами. Почему? Потому что они будут постоянно спорить друг с другом. Один скажет: пойдем направо, другой скажет: налево. И эти споры, они вызывают шайтана. Когда люди спорят, шайтан обычно принимает участие в этом деле. И поэтому желательно быть втроем. И если стали мы втроем, то третьего обязательно или одного из трех назначить надо ответственным, чтобы остальные его подчинялись, его слово слушали. Далее, в дороге, когда мы едем или идем, если мы поднимаемся в гору, то надо восхвалять Аллаха со словами «Аллаху Акбар, Аллаху Акбар». И если мы спускаемся в долину или со спуска какого-то опускаемся, надо говорить «Субханаллах, Субханаллах». «Аллаху Акбар» – это значит «Аллах Велик». Тяжело человеку преодолевать высокие горы, какие-то холмы, но он должен помнить, что выше этого холма, выше этой горы стоит Аллах, и он мне обязательно даст сил преодолеть эту гору. И также в узких горных тропинках обычно люди идут вслед за друг за другом, как вот одной нитью, одной командой. И можно это слово «Аллах Акбар» разделить. Сначала говорит его ведущий впереди, затем следующий, затем третий, четвертый, пятый и так далее. То есть вот таким вот образом хором повторяет слова «Аллаху Акбар». Или не хором, а друг за дружкой, вслед друг за дружкой повторяет слова «Аллах Акбар». И это поможет не теряться тем, кто отстал. Ибо он будет слушать, что его друзья уже ушли далеко вперед, их голос слышен издалека, и будет стараться их догнать. И наоборот, те, которые ушли далеко вперед, не будут слышать голос своего отставшего брата, и его немного подождут. И, соответственно, спускаясь с гор или с каких-то возвышенностей, надо говорить «Субханаллах». Аллах причист от всех недостатков. Остановившись в каком-либо месте или отправляясь в дорогу, надо делать зикр. Тот зикр, который дошел нам в Коран-Кариме или в Сунне пророка, алейхиссаляту вассалям. Например, Нух, алейхиссалям, когда садился в ковчег, он сказал, точнее, Аллах научил его и сказал: «Куль,
بسم الله مجريها ومرساها. قل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. С имени Аллаха я начинаю свое путешествие. С имени Аллаха я его заканчиваю. О Аллах, расположи меня в наилучших местах, наилучшим образом, ты лучший из располагающих. Садясь в транспортное средство, желательно сказать зикр, который также упоминается в Коране. Гласит он так: «Субхана ллади сахара лана хада». Причист от всех недостатков Аллах, подчинивший нам это транспортное средство. «Вама кунна ляху мукринин». Мы не в состоянии были привести его в движение. «Ваинна иля раббина ля мункалибун». И в итоге мы к Господу нашему возвращаемся. Те машины, на которых мы сейчас катаемся, самолеты, на которых мы летаем, или лошади, на которых скакали раньше люди, все они подчиняются законам Аллаха джалля джалалю. Без его воли даже один листочек не упадет. В этом мы должны быть убеждены, и об этом мы должны напоминать себе и окружающим через наши дуа. И, конечно же, многие из вас будут отдыхать где-то на берегу моря, или реки, или озера. При этом, пожалуйста, будьте внимательными, бдительными и соблюдайте то, что называется аурат, то есть слабые места. Для мужчины это расстояние от пупка до колен должно быть закрытым. Для женщин это все тело, кроме лица и кистей рук. Есть специальные одежды, мусульманские буркини называются, продаются они в мусульманских магазинчиках. Ни в коем случае не делайте себя доступными для невежественных людей с голодными глазами. Берегите свои глаза также, ибо сказал Аллах Та'аля в суре Нур: «Кул лиль муминина ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуруджахум, далика азка лахум, инна Аллаха хабирум бима йаснаун». Скажи верующим мужчинам, пусть они притупляют свои взоры, берегут то, что между двумя ногами, боятся ответственности перед Аллахом. Это чище, это лучше для них, ведь Аллах знает то, что они вершат. И скажи верующим женщинам, пусть они притупляют свои взоры, берегут то, что между двумя ногами, и не показывают своей красоты, кроме той, что является явной. В любом путешествии у нас должна быть цель. Мы должны понимать, что мы хотим из этого путешествия. Конечно же, главная наша цель – это зарядиться благочестием, верным руководством и набожностью, укрепить родственные отношения, укрепить дружеские отношения, изучать окружающий мир, еще лучше познать Творца и еще искреннее поклоняться Ему. Ну и, конечно же, это отдых. Человек – существо материальное, он нуждается в отдыхе. Но отдых наш должен быть дозволенным, халяльным. Нельзя позволять себе переходить границы, установленные Всевышним. Ну и после завершения путешествия и исполнения наших целей, которые мы поставили, желательно побыстрее вернуться домой, как нам завещал Мухаммад Расулуллах, алейхиссалату вассалям, сказав смысл хадиса: «Как только ваше путешествие закончилось, возвращайтесь к членам вашей семьи, ибо они ждут и скучают по вам». Бисмиллях, альхамду лиллях, вассаляту вассалям, аля расулиллях. Дорогие друзья, уважаемые единоверцы, в заключении пятничной проповеди также еще раз напоминаю вам о том, что 22 мая в Крокус-Сити-Холл будет организовано мероприятие, посвященное нашему будущему, нашим детям. Гости программы – известные алимы Кыргызстана, также в программе примут участие известные деятели культуры. Поэтому принимайте активное участие, приходите, слушайте, наслаждайтесь. Это будет 22 мая в 14:00. На входе в мечети служат волонтеры, они смогут вам предоставить билеты.